Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня я хочу приготовить вот такой рыбный суп. Еще его можно назвать уха по-домашнему. Это очень вкусно и получается вкуснее, чем в ресторане. Ну что, давайте готовить! Итак, с чего я начинаю? Здесь у меня основные ингредиенты, еще будут дополнительные. Здесь у меня две рыбы семга слабосоленая и вот такой суповой набор холодного копчения с костями, со шкуркой, со всем. Дальше у меня морковь, лук и картофель. Это основной состав. Вода 2 литра. Итак, я начинаю с рыбы. Очищаю ее от всей вот этой требухи ненужной. И нарезаю кубиком мелким закидываю в бульон. Эта рыба варится минут 40, чтобы хороший получился бульон. Итак, нарезаю, вот это все лишнее убираю. Здесь прям так, видите, в магазине продается вот такой набор. Все нужное оставляю, все лишнее убираю. Нарезаю вот такой на мелкий, можно и на средний кубик. Главное, чтобы не было костей. Так, в общем, мне пришлось немного помучиться. Вот что получилось. Так, там было много костей, я их сразу удалила. И вот такое количество рыбы получилось. Итак, ставлю воду, значит, жду, пока она закипит. Можно и, конечно, некоторые не ждут, сразу кидают. Я подожду, значит, пока вода закипит, потом добавлю рыбу и пускай варится бульон. Тем временем ставлю сковороду нагреваться и нарезаю морковь, лук. Закидываем, значит варится рыба. И пускай варится. Накрываем крышку, включаем на средний огонь. Я не подсаливаю, потому что рыба соленая. Так, есть, все, и про нее забываем. Здесь у меня сковорода, она понадобится для следующего этапа. Это обжарка овощей на сливочном масле. Так, нарезаем. Я нарезаю морковь кубиком. А лук постараюсь нарезать полукольцами. Вот так. Так и есть. Вот такой маленький кубик получается. Можно, конечно, и морковь натереть на терке. Кто как любит. Готово. Высыпаем. И вот такой у меня большой лук. Нарезаю. Раз. Вот так, два. И полукольца. Готово. Сюда же высыпаем. Так, есть. Оставляю пока что в сторону. Дальше я буду нарезать картофель. Но пока будет нарезать картофель, я экономлю время, ставлю, значит, сковороду на плиту и включаю ее разогреваться. Понадобится масло сливочное, у меня 73%, немножко. Видите, комнатной температуры. Жду, пока сковорода нагреется и добавлю масло. Так. Ну, примерно вот так. Закидываю и растапливаю. Так, это убираю в сторону. Готово. И закидываю сюда морковь и лук. Обжариваю с двух сторон до золотистой корочки. Пока вся эта красота будет обжариваться до золотистой корочки, я буду нарезать картофель. Картофель я нарезаю кубиком. Картофель готов. Получился вот такой красивый кубик. Рыбка кипит, бульончик варится. Здесь, значит, уже начинает золотиться морковь вместе с луком. И теперь самое время подсолить чайную ложку соли и немного черного перца молотого. Все хорошо перемешиваем. Обжариваем еще минут 10 и добавляем в бульон. Вот такая получается, смотрите, красота. Хорошо перемешали. И пускай жарится еще минут 10. Здесь, значит, все закипело, проварилось. Добавляем картофель. Накрываем крышкой и теперь занимаемся семгой. Нарезаем кубиком. Рыбка готова, отставляем пока что в сторону, минут 15-10 до окончания супа и мы ее добавим. Здесь у нас морковь, лук уже подзолотилось хорошо, можем добавлять значит, в суп. Добавляем. Еще такой лайфхак, чтобы супа получилась красивый окрас, добавляем одну чайную ложку куркумы. Вот примерно вот такую чайную ложку. Два зубчика чеснока. Накрываем крышкой. И теперь нужно подождать, пока картофель не сварится. Это будет минут 30-40. Пока все там варится, я нарезаю зелень. Здесь у меня зеленый лук вместе с укропом. Можно еще добавить петрушку на любителя. Зелень добавим в самом конце. Так, посмотрим. Да. Картофель приготовился. Добавляем семгу. Добавляйте по вкусу специи, можете еще с ними поиграться, по соли. Я сюда добавляю один лавровый лист, вот такой, этого будет достаточно. И я же говорю, можете сейчас на этом этапе попробовать на соль, по вкусу довести, какие-то специи любимые добавить, там до рыбы, еще что-то. Мне достаточно и этих специй. И потом пускай минут 10 варится и добавлю зелень. Еще к зелени можно добавить петрушку. Будет очень вкусно с рыбкой. Так, есть. Теперь добавляю зелень. И варю еще минут пять. И готово. Вот такой получается рыбный суп, домашняя уха. Посмотрите, рыбка, картофель, зелень, лучок, морковь. Очень вкусно. Запах безумный. Обязательно готовьте, ставьте лайки, комментируйте. Мне будет очень приятно. Спасибо вам за просмотр. Пора кушать вам. Всем пока.